Скажите, пожалуйста. Альшанский Константин Сергеевич, кандидат на посаду мисского главы в городе ну, У вас возникли проблемы с регистрацией. Расскажите, пожалуйста. А, нет, у меня не возникла проблемы с регистрацией. Дело в том, что я зарегистрировался самовыдвижением кандидатом городскую голову, на городского голову 29 -го mm -hmm. числа, вот, сентября. А сегодня меня пригласили на комиссию нашу городскую избирательную, где сказали, что я не могу баллотироваться первым кандидатом в депутаты городского совета. Ну, то есть вас комиссия не хочет регистрировать кандидатом? Они кандидаты. не знают просто, что делать. В законе четко сказано, статья 35 закона Украины о выборах, часть 5, где четко сказано, что я могу баллотироваться кандидатом в многомандатном избирательном округе я могу баллотироваться кандидатом депутата областного совета, кандидатом депутата местного совета и кандидатом на посаду городского головы от партии или же самовыдвижением. Но они почему-то не хотят на это считают, они по-своему толкуют это все. Хотя вот сейчас мне звонят уже с Харькова, юрист позвонил, ссылается на статью 35 -ю закона Украины часть 5, о том, что я могу угу. и баллотироваться и кандидатом в депутаты и кандидатом на посаду городского головы само движения. Угу. Скажите, а если они все-таки вам откажут, но не зарегистрируют вас от партии, вы будете в суд подавать? Значит, у них нет угу. причины отказать. Я уже как кандидат на посаду городского головы я уже зарегистрировался. Угу. Сейчас вопрос стоит о партийном списке если они, у них нет причины отказать регистрировать партийный список нашей партии «Социалисты». Почему? Потому что согласно статье 46 этого mm -hmm. же закона про выборы, нет ни одного пункта, нет ни одной части, которая бы запрещала зарегистрировать наш список. После того, если они должны сначала зарегистрировать, после того, когда они найдут действительно причину, нарушение mm -hmm. какое-то, они могут уже следующей статьей. Просто человека, который баллотируется на посаду местного головы и на, на кандидатом в депутаты городского совета, они тогда могут, по моему заявлению, или же, если это нарушен закон, mm -hmm. они могут исключить меня из списка. Mm -hmm. На сегодняшний день.